Уж небо осенью дышало, уж реже солнышко блистало. Короче становился день. Лесов таинственная сень с печальным шумом обнажалась. Ложился на поля туман, гусей крикливых караван. Тянулся к югу, приближалась довольно скучная пора. Стоял ноябрь уж у двора. 13 ноября, пятница. Было принято решение моим мужем, он, как Евгений Онегин у Пушкина, заскучал в деревне. Ну что это вообще? Значит, никакого разнообразия, и захотел костер. Я еще подумала, что здесь же высокая влажность, и вообще дожди, и заморозки уже, и что это будет дело непростое. Солнца не будет, жди, не жди. 3-ю неделю льют дожди. 3-ю неделю наш маршрут с доброй погодой врозь. А у костра не сесть, не лечь, как не устанет дождик сечь. Слушай, давай станцуем вальс в ритме дождя. Побывать в лесу, послушать пение, посмотреть, подышать. Это река Цна и бесконечный океан леса.